Мать без сознания, но дети в порядке. Они перевернулись перед тем, как застрять. Работаем медленно, иначе может случиться обвал. Кэп, я беспокоюсь за маму. Ее вырубило, и она не пришла в себя. Ребята, я вами займусь, но сначала проведу маму. Кэп, пульс стабильный, но она в отключке. А как там дети? Перепуганы. Все. Машина скатывается. Вот тачка свесилась с обрыва. Дорога рыхлая, не выдержит. Убираем скорую и все, в чем нет необходимости, чтобы на эту сторону оказывать меньше давления. Ребят, вы целы? Джеки первого. Я не брошу маму. И тебя не оставлю. Джеки, поднимайся с ней, а я за тобой. Все будет хорошо. Давай, Джеки, пассажир у меня. Я готова. Поднимайтесь. Нет, Кэптен, она жива. Я вытащу вас обоих, и никто не лишится матери. Кэм, не бойся. С мамой все будет хорошо. Ну, как же, они позаботятся друг о друге.